Нагадую, що йде збір на антени на 225-й окремий штурмовий полк, на мій, до дронів Баба Яга. За допомогою з них ми пришвидшимо свою перемогу. Так що, кому цікаво, посилання закріплене в повідомленнях в коментарях під відео. А також є спонсорство. От, зі спонсорства кожна копієчка піде на засилу. Привет. Здравствуйте. Здравствуйте. Я из Украины, вы звездки? Я из Италии. Mm, mm? Там народы есть Нет, я родился в Чечне, переехал в 2019 году. Mm. Круто. Ну да. Потому что есть там люди, которые поддерживают вот этот режим. Путина и все остальное мы это не поддерживаем, и я не хочу там жить, пока там во главе есть такой человек, как Кадыров. Ну да. Там бы... Есть чеченцы, а есть кадыровцы. Абсолютно это... правильно. Два разных типа людей. Есть такое. Есть такое дело. Ладно. Желаю удачи и, скорее всего, побуждения вашей страны от э... этих оккупантов. Каждый оккупант на вашей территории, это мне как чеченцу, как бальзам на душу. Дякую вам. На все доброе. А слава, ваш... Украине. Героям слава. Хай живе Слава Украине вам. Героям слава. Как у вас дела? Да, дякую, че, за все доброе. У вас как справа? Нормально. Да, потихоньку. Вот, следим. Ну, я не в России, я здесь. Я бачу, в Энгрии. да А, вы видите, что в Венгрии Будапешт. Да, в Венгрии Будапешт. Вот. Uh, я, кстати, вас видел пару раз, мы, по-моему, даже с вами встречались. Mm, не, uh, я, ну, ведь тут в чат Градецке, я вас не помню. Можно его ТикТок, Фейсбук, Инстаграм, Ютуб. Не, я, я по-моему, вам попадался, я уже говорил, что слава Украине, там такое. Ну, мы просто быстро разбежались, потому что у нас мнения сходятся. А, можно А как там, взагалі, настроение в Англии, ну, у народа, Сейчас, в виде, в виде пугают, вас, да? сейчас, сейчас пугают тем, что типа, вот, вот, если, короче, если на выборах мы не победим, ну, правящая партия, война, все. <смех> <смех> вот, ну, как бы, сейчас, сейчас выборы будут, и э, надежда на то, что все-таки поменяется, все. Но, э, Трамп объективно поднял сейчас рейтинг, ну, вот, когда там... Витя летал туда, он поднял ему mm. рейтинг. Это надо признать. То есть, ну, разрыв, раз, ну, то есть разрыв сократился, и мы тут надеемся, что все-таки ресурс, а, ну, админ ресурс не будет задействован, хотя будет видно. Ну, ну а позиция еще как бы это... Оппозиция... держится. Да, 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 да. Потому что, ну, надоело, честно, надоело. это же у вас Фицер, да, или кто там у вас? Не-не-не, у нас Орбан. А, Орбан. Орбан. Такое, да. Ну да, да. Ну а так вообще, конечно, я вам скажу, вам же здесь попадается, наверное, много русских интересных, так сказать. И большинство, как бы, они ж поддерживают власть. Здесь наоборот, здесь не так. Здесь отдельно. Ну, то есть, ну, с мозгами народ. То есть, ну, получилось так. А Будапешт полностью в оппозиции. И здесь мэр очень проукраинский, он на, в Буче был несколько раз, он приезжал там с Зеленским, ну разговаривал, и он очень помогает беженцам нашим. И вот это последняя столица вообще в Европе, где отменили бесплатный проезд э, для украинцев. Ну и две школы открыли украинские, ну то есть помогают. И отношения, ну честно вот, Отношения нормальные, то есть вообще венгров просто, солидарные. Я-то еще помню начало войны, то есть мы волонтерили там круглосуточно на вокзале, помогали. Такое, и а, там да, ну нет. Да ну что у, у, у нас дома, у меня жила семья из Киева, то есть там с ребенком, ну такое, чем могли, ну все равно там, вот вы же так понимаю, то есть, ну это не сравнится с вашей помощью, но... Так, ну это я так... своему народу помогал, а вы чужому, так что... И и тогда, нет, ну, я родился в Украине, поэтому а. я считаю это моим народом, поэтому, именно поэтому я не видел... А, разумеется, я думал, уже так... Больше, так, больше 30 лет уже, ну... Я много где, на самом деле, жил, но э, переехали сначала в Венгрию, здесь получал высшее образование, mm -hmm. из Украины. Вот, и, э, ну да, помогали круглосуточно, там поток такой людей был. Они все, как правило, дальше ехали, но многие остались здесь, и многие возвращались. Вот, э, был мужчина один, представляете, он, у него четыре ребенка, жена погибла, он детей здесь ну, оставил. И поехал назад, ну, как военный, mm -hmm. то э, четырех детей, то есть, оставил здесь их, ну, взаимосмотрят. Вот. Mm -hmm. Ну, много, очень много было историй, таких тяжелых тоже, ну, постараемся. Вот, вам еще раз слава Украине, я надеюсь, вам будут слава. попадаться нормальные люди, ну, с мозгами. слава Украине, с вами. вечером вам. Да, Все, отключился. Да. Слава Украине. Героям слава. нації. Но Україна. Понад усе. Красава. А ви звідки? Я такого, не чув. скажешь. А, вот, уже. Видишь, это служил. С Украины. Єрунду. Чего? Какую ерунду? Ага. Какую ерунду? Не ну. Вот. чувак с Украины. Что-то болтает. <звук> Я не понимаю, о чм. Что о чем? А что, Дима, что я в американскую армию ведут скоро. Анализ на наркотики сдаю через месяц. Ну а что? В, украинскую армию. Почему а вот именно? Почему не в украинскую армию? Почему в американскую? Потому что там, понимаешь, Зеленский тут. ничего не сделаешь. Друг друга прикрывают все друзья между собой. Около мойскому камеру этот друг закрывал Зеленского, который... Ну, это, это, это все. И я не понимаю. Как и ты, я, походу, ты не понимаешь. Он все понимает. Но он не понимает. Я по, понимает. По, по, ему лицу смотрю, что он вообще не, не понимает. Зеленский, еще Зеленский? Что Зеленский? Зеленский тут. Так. чё тут? Бо він прийшов до 45 річних, 50-річних пацанів двох, і вони його розвели, як лупуха, я себе пам'ятаю. 25 років, 20 років. Я ж не лох, роки. каже, так? Да? Як він казав, я ж не лох. А, про тебе ні? Ну, ні, з, як Зеленський, ка... зеленський, ка... зеленський я... казав, я не да, лох". лох. Я поїхав до війни, я знав, що Зеленський гам, я одразу поїхав. Чим його вибрали, 85% Балашов вже помер, набрав 1 відсоток, він набрав 85, мені все б стало понятно. Бач? Скинулися, заграй свою кращу в житті. Пацани, Пацани скинулися. Продали Україну, а просто так би Україну без війни ніхто би не давав, бо люди би, ти знаєш, у нас би люди відразу били все. Відрузу. Що? Люди би в нас все били, якби Україну віддали без війни. А так просто продали з війною. Кому продали? Я не знаю кому. Вот і все ламається. Продали, але не знаю кому. Чувак, ти серйозно? Ебать. А є, але я тобі ще на СБУшника похож. Ну а звідки в тебе інформація, що Україну продали? А чого в Україні війна? бо росіяни напали на нас. А чого вони напали? Бо вони застрягли в 16 столітті і вважають, що вони мають право завойовувати, кого захочуть. Ну я все рівні, все, нема що сказати. Вони живуть в 16 столітті. Я все рівні, ууу. Именно. Ребят, у них уже резина, а, нету там уже очереди за резином. Ты сегодня говорила... Та заткни свои... Уже ты, ты мне набрит. Мне как... камера на слева. Кто он тебе является? Кем? Соседи? А мы живем, мы соседи. Сусід. это хостел. Просто. Мы в Америке, а, в Нью-Йорке живем. Сосед. Это, это хостел. Это хостел. Тримайтесь. Мужности вам сын жить. И помните, да. великие страны выгодны царям, а малые людям. Ну. Подивись корреляции между густотой у в Европе и между уровнем ВВП, между населением и между уровнем ВВП на душу населения. Вообще не понимаю, но было очень интересно. Ты знаешь, что я прикол? Было очень интересно, но я ничего не понимаю. Да, yeah. <laughs> все точно. Я за Закарпатья, я супер Ну, я понял, что он за Закарпатья Вот это я точно понял. Не yeah, понял. А вы yeah. звездки? Не, мы живем ну, в Нью-Йорке, ну, а вы сами из Витки. А, откуда родом? Да. А, Россия, Калмыкия, Листа. Понял. А, вот в 22 году уехал. Вот в 2002 году жил в Америке, в Нью-Йорке. Понял. Спасибо <св> вам за вашу позицию, за вашу помощь. Да, ну, я срываю у вас прям награды какие-то... Э -э -э, а как ветеран награды? войны просто. Еще раз? Ветеран войны просто. Зависла. Ну, дякую, мужику, за позицию, а то не украинец, то хуй. Зервалось. Это Борис. А, опять. Да, это я, да. Как это вас? Зависло было тогда. Это я поехал за пивом. Я понял. Да. Бухой за рулем. Ну, поехал. Да, ну тоже нехорошо. Можно сбить кого-то так. Не, не, я адекватный. Я понял. Не, не сильно бухой. Вот так. Вы о чем вы до сих пор говорите? Да россиян еще. С россиянами разговариваю. Я ветеран войны. <coughs> Поучу ранения. Yeah, ну, да, я вижу, что вы, вы ветеран. Поучу по ранение списали. Теперь веду свой блог на ютубе. Еще россиян. С россиянами разговариваю. А, у вас ютуб канал? Да. А, у вас прямой эфир? Да. А, всем украинцам привет. Слава Украине. Героям я слава. полностью поддерживаю Украину. прям от души. Я помню. Хоть я и россиянин в Калмыкии, не все калмыки... Нет таких И наций. Не есть, нет таких наций, есть плохие люди. Да вот, с этим я полностью согласен с вами. Да. Так есть. У вас много подписчиков. У вас можно, к вам можно подписаться? Да. Магнум, Чатрулетка, позывной Магнум. Позывной чат рулетка в ютубе, дописываете Магнум? Магнум. А вы можете мне написать? Да. Да, Напишите, пожалуйста, сообщение. Я сделаю скрин. А, о, есть. Сейчас я скрин сделаю. О, угу. сделаю сделал скрин. Спасибо. Ну, могу поблагодарить подпишу, вас за позицию вас. Может, вопросы есть какие-то? Вопросов особо нет, я не знаю. Я вам пел песни, нет? Нет. Не пел? Нет, тогда вы с соседом были. Варточины. Жити без тебе я полетів с в небо я поверну біча назад і сказав би так, я... tylka tebe, Bohom danu mení, moja libítka kochána, u ohni, co ty dala mení, Bohom dana od nás, moja libítka На... Я люблю тебя! Классно. Обожаю, пане Александр. Так. Классно. Дякую вам. Да и Я вас благодарю, да. Поэтому я полностью держу Украину. Прям. Путин был на жду, тогда он сразу сдох. Что я тоже мог, мог вернуться в Россию. Пока он живой, я вернусь сюда. Я сподеваюсь, что когда коли... Россия проиграет, Калмыкия будет свободной от Российской Федерации. Ну, может быть, отделиться, да, это будет идеальный вариант. Чтобы утворились новые все державы. Ичкерия, Дагестан, Калмыкия, Саха. Да? А вот видишь, ты даже знаешь, где Калмыкия. Вот мы как раз и с с Дагестаном. <laughs> ты, ты знаешь, где Калмыкия. Обычно говорят, Калмыкия это где-то север, где Якутия. Калмыкия это вот... Граница Дагестан, Астрахань, Ставрополь, Ростов. О, давайте. Выйдем за Украину. Слава Украине. И вам слава. Добренько тоди. Побежали далее. Удачи вам. Гарного вечера. Все. Тебе и всем твоим подписчикам огромный привет. Спасибо. Дякую, дякую. Да. да. Спасибо. Я лично полностью поддерживаю Украину. Не все говорю, у Калмыки, опять же, именно для твоих подписчиков. Не все. Бережіть себе. Все, давай. Ні, звісно, так, підтримую країну, так, це дуже добре, але я засуджую водіння за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Так що не повторюйте, будь ласка, це ніколи. Тому що багато випадків, коли. Та навіть там трішечки хильнув, трішечки хильнув, але в тебе концентрація вже не та, і ти можеш. Зробити те, що вже буде безповоротно. Збити людину. Ну, Якщо ти за себе не переживаєш, то ти ж можеш інших. Іншим шкоду нанести. Добре, ми поїхали далі. Привіт. Здорово. Я з України. Безвідки. Я. Зрозуміло. Наверное, родилась не Я okay. не разумею Окей. Родились в Германии или... Нет, родился в Грозном. В Грозном? Грузии. А, в Грузии. Гамарджоба. Да, Гамарджоба. А кто как... за как... медали? Ветеран войны. Что у вас там в Грузии? Протесты продолжаются или... Утихомирились. То это как-то выпало из этого. Продолжается. Продолжается. Не сдаетесь, правильно. Вызываю, вас. Я? Российско-Украинская война. В Курской области, в Донецкой области. М -м -м. Курская область. Да. Как там было? Страшно. Нас ребята просто. Я видел, О, да. Я когда был на учебке, у нас были из Грузии ребята с нами обучались. Спасибо вам, вашему народу за поддержку. Это вам спасибо. Тут ну, мы вам хм. тоже помогали. Правда, плохо помогали в 2008 году. Но хм. Чем могли? Я почему? вы помогали <связываться> сбиваться русские самолеты. Да. 90 сбивали, у нас есть, я к сожалению не помню имя фамилия и существует украинец, как у которого выше военная награда Грузы, тот как у вас. Mm -hmm. У него первого ранга, скажи. Сорта, я не знаю, как там делится. Виставьте военная награда, Круто Украинца, красный слен у я понял. Этот. Либо Саша белый, может быть, либо Корчинский, не? Или Николай. ну, там много было людей, конечно, из Инаунса. Да. А, было 40 человек, по-моему, в Украине. Юнит, а, как по-русски, соединили. Я понял. вар, вас, ребята, погибали. Да. Россия никак не угомонится. Да. Как-нибудь надо. Ничего. А, как у вас со здоровьем? Вы сказали, вы теряете? Да, плохо. На таблетках сижу. Видите, в шрам. Да, да, да. Сюда зашли осколки, прошли через весь мозг, сидят в затылке. Сидят еще. Да. А достался? Ни один врач не гарантирует, не что, что ничего не заденут. То есть могу ослепнуть или парализует, или речь отнимет. Ну, что-то задеть могут. А в Германии вас не отправляли? Нигде. А, смотрели? Нет. Да. Ну, нет. это ж в мозг лезть надо. Нету 100% гарантии. 100% гарантии нет при операции тоже. Ну, так пока живу, пока нормально. Так а в мозг лезть-то вообще? Mm. А это как-то вы, вы сказали сижу, я не раз слышал в смысле. На да. таблетках, ну таблетки помогают. У меня головные боли, головокружение, память плохая стала. Таблетки помогают. Надеюсь, скоро вам не понадобятся таблетки и Надеюсь. Я понял. Сколько вам лет? Если? 32. Молодой. Молодой. Ну ничего. Будем живы не помрем. А, конечно. Он русский. Да, понял. Видал, Может, у вас вопросы еще какие-то есть. Украинцы никакие. Я в основном мне нравятся э, беседы э, сепаратистов. С русскими у меня все понятно. Я Украину ставлю сюда, чтобы сепарат mm. э, нахожу. Вот недавно тоже начал одного. Я, я сейчас пришел тут покурить. Я на кухне. Я в зале сидел. У меня флаги там стоят. Я там украинский, грузинский. Он говорит, вот, объясни, пожалуйста, зачем ты вообще я говорю русский откуда от, от, какая у тебя общая с украиной вот причем за украину почему там это у тебя флаг украины вот объясни какая логика он в истерику говорю, вопрос закончил, чтобы ответить куда я говорю смотри украинцы каждый убивают порядка тысячи русского Я говорю, я флаг любой страны у себя дома поставлю, которая будет у тысячи русских. Есть вопросы? Он, он говорит, нет никаких вопросов. Причем тут Украина. связь, причем Грузия и Украина. Вот, говорю, Украина. Тысячи порядков. <соединяющие> да, да. Тысячи русских... обожаю Эээ, мы не то что просто их а мы показываем всему миру что можно сопротивляться такому сильному агрессору и можно держать оборону и не поддаваться влиянию если мы пнуть когда мы победим весь мир увидит что не, не надо бояться надо отстаивать Свои границы, свои интересы, свой суверенитет. Вы смотрели фильм «Аватар»? Да, две части. Вот. вот третья будет 18 декабря. Третья часть будет. Третьего? Э, 18-го? В декабре, по вот 18 декабря, по-моему, будет в кинотеатрах 17. у нас в Украине. И, и у нас, я, у меня есть уже билеты, я иду, по-моему, ну я думал, что это 18-го. Может, 18-го, я... <плес> uh, да, это супруга uh, отвечает за покупки таких печей, планированные. Я просто приблизительно знаю, что... Я помню, что 17. Ну, может быть, 17. Mm, okay, uh, я провокал... <плес> Да, 18 декабря у нас а, будет. Значит, значит, у, у нас в Украине 18, ну, может быть, да. в, ну, в разных да, странах по-разному. Мировая, по мировая, мировая примера, значит, и тут 18, я просто неправильно помню. Не. Ну... Я к я, я, чему, просто там первое, в первом фильме тоже сюжет такой, да, вроде бы враг огромный, сильный, высокотехнологичный. Технологичный. Технологичный. У меня проблем, угу. а, но оказывается можно бороться и побеждать. да, а вот а, э, мне интересно вот у нас есть слава Украине героем слава в Казахстане есть Алга Казахстан как в Грузии это так, такой есть лозунг какой-то а, вы не первый, который об этом спрашивает и из-за этого у меня есть готовый ответ а грузины любят тосты часто говорить, из-за этого у нас, таких, у нас таких фраз очень много. Вот одного главного нет, но мы говорим всегда по-разному, всегда... Ну вот, как я могу... Я хочу так записать, осталось, за, запомнить. Нас... Записать и запомнить, что этот... Я вам напишу.

Ну, я, не на грузинском. Как на грузинском. гаумарджос. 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 га джос, Гаумар. Гаумар джос. Гаумар. -у Спасибо. Да. Если вы переставите даже слова вот смысл тут можно это... и Спасибо да. вам не за Так что. Слава Украине. Героям слава и сократой вас гумор Сиротяк. Ладно, пойду на До свидания. До свидания. Так. Так, так. И Украина показывает всему свету, что можно тримати агрессора в клетке. Это не то, что там мы там был. чи що там ще, ми показуємо всьому світу, що можна відстоювати свій суверенітет, яким би сильним ворогом не був.